были моменты, когда что-то не, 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 туда прилетало. Я так по-простому скажу, чтобы народу было проще понять. Ну вот так, если подумать, да, с, что делает и сколько делает президент Российской Федерации. Вот. Не захотят, мы свои задачи выполним. А у них время на раздумья осталось не так много. Вот так вот мы довоевались. Нам нужен был Гитлер для того, чтобы подписывать капитуляцию со слов его сослуживца, у него мог возникнуть конфликт с командиром, который мог привести к трагическим последствиям. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. І це свіжий випуск російської антипропаганди, їхню кринджатини вкидів, брехні і ПСО і нашої протидії. Пам'ятайте, що ви наш глядач головна рушіна сила нашої інформаційної війни проти ворога. Тож не забувайте лишати нам вподобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Сергей сегодня пришел во всем белом. Девственно белый. А у тебя, наверное, из всего белого только кроссовки и трусы, да? Трусы у меня желтые. Желтые. Okay. Ну, я так вот и думал. Открыла, значит, я свой бургер, чтобы убрать помидорку. Я не особо их люблю. И подогреть. Надо так. сейчас надо еще проверить, который под котлеткой. Он цельный. Гостевой дом Арина Бердянск. Июль месяц 2024 год. До пляжа минута три ходьбы в ту сторону. Вот так он выглядит. Трехместный номер со всеми удобствами стоит 2000 рублей. С кондиционером, с холодильником, еще со своим балконом. С которого выход на набережную. Ну и, соответственно, туалет, ванная. все здесь есть. Сьогоднішня добірка особливо вражає своєю кринджатиною. Знаєте, я завжди підкреслюю, що нас важко здивувати. Все ще можна, але важко. Здається, все найкраще, все найгірше, все найсолодше, найгостріше і найабсурдніше вже було. Ми стільки з вами чули і бачили, стільки разів над ними сміялися, стільки разів бачили, як вони давали задню, але все одно десь в них лишається залишок. Знаєте, коли здавалося, що вже досяг дна, а раптом звідти постукали. Тож, власне, про постукання далі. Добрый день. Очень прошу вас о помощи в поисках моего жениха Киселева Юрия Викторовича. 15.04.85 года рождения. Сегодня, 3 июля, должна состояться регистрация нашего бракосочетания. Должен был выехать из зоны боевых действий 27.06.24 года. Последний раз выходил на связь 26.06.24 года после смены на КПП в Луганском направлении. Звонила в военную комендатуру города Поска, откуда он призывался, служил по контракту, там он не отмечался. Были куплены билеты на поезд, он не сел, перестал 26 числа выходить на связь, со слов его сослуживца. У него мог возникнуть конфликт с командиром, который мог привести к трагическим последствиям. На их это звучит как обнулить. Прошу принять меры по скорейшему поиску моего жениха хочу обратить ваше внимание всех командиров военноначальников и лично вас Владимир Владимирович Путин посодействовать в поисках моего жениха уважаемый Владимир Владимирович Надеюсь, вы заметите мое обращение, потому что никто, никакой военный орган, не может мне помочь. У них, правда, происходят какие-то странные дела с мерами наказания, которые незаконны. Помогите, пожалуйста, мне в поисках моего жениха. Разве можно поступать так с людьми, которые рискуют своей жизнью защищают нашу родину? Стало время прощаться с этим городом, да, Петруха? Лисинчанская. Лисинчанска. Теперь только в Донецк. Самое главное, не нервничайте. И все будет хорошо. Да, с нами Бог. Да, Максон. Да, Все это район. Ветер ночи. Ох, як би я хотіла подивитися на зарплатну накладну топ російських пропагандистів. Скільки коштує їхнє життя? Життя, яке ніколи не буде як раніше, життя, яке ніколи не буде безпечним, тому що нас доганяти їх за те, що вони розпалювали війну і ворожнечу, ми будемо аж до їхнього скону. Але те, що королі королеви говорять, це інколи не натягається на жодну хвору навіть голову. Ну і сьогоднішні їхні заяви. Тому наискравейшее свечение. Я бы хотел обратить внимание на последние события, которые на фронте Они происходят. Но наверное, у нас не то что сильно не афишируется, а я бы хотел поднять вот такую тему эффективности нашего высокоточного оружия. Ведь когда мы начинали еще два с половиной года назад э, работать по специальной военной операции, но к сожалению там были моменты, когда что-то не туда прилетало, я так по-простому скажу, чтобы народу было проще понять. О чем у нас пока еще не говорят, но об этом заговорят через некоторое время, когда подойдет, когда к концу очередной срок военного положения. Оно же срочное, он вводится на каждые три месяца на Украине. В В начале августа, да. да значит, и, и, и каждые три месяца оно пролонгируется. Как? Президент, то есть Верховный главнокомандующий, а он Верховный главнокомандующий, потому что он президент, а не наоборот. Вносит это предложение в Верховную Раду, Верховная Рада голосует, пролонгируется еще на три месяца военное положение, на основании чего там и закон о военном положении. Теперь внимание, вопрос. В начале августа кто будет вносить предложение в Верховную Раду? Никто, потому что нелегитимен сам президент. А если так, то 29 августа на Украине нет и Верховной Рады. Верховная Рада, Путин нам объясняет, и полномочия могут быть пролонгированы, угу. если есть военное положение, а его не будет. Потому то что есть... некому внести официально. Именно. То есть 1 сентября эта территория перестает быть государством, потому что один из признаков государства это наличие государственной власти. Но здесь еще веселее. Путин никогда не говорит ничего просто так. Вот смотрите, в 1945 году нам нужен был Гитлер для того, чтобы подписывать капитуляцию? Да нет. Нам достаточно было фидмаршала Кейтеля, который был военным. Для подписания капитуляции нам достаточно военного человека на Украине. Нам не нужен ни президент, ни Верховная Рада. Самое главное, что нам нужно... И Путин не зря рассказал эту историю, между прочим, впервые. Мы об этом говорили, вот Спиридон не, не, не даст соврать, что э, тогда, в 22 году, именно командиры среднего звезда, он нацифицированный они сорвали любые, то есть они организовали там диверсии, партизанщину, они отказались выполнять приказы своих генералов. Mm -hmm. И Путин впервые об этом рассказал. Нам нужен человек с той стороны. Военный. К... Военный. Вот. Этому в этом случае уже не обязательно. Приказ которого армия выполнит. Он же нам говорит, было решение Зеленского. А, кто, а армия кто сказала. может оказаться этим человеком на Украине? А сегодня, боюсь, такого вот. человека там нет. Вот. Значит... Вот значит, к значит, чему мы приходим? Значит, а мы приходим к тому, что, смотрите, вот даже вот в материале многие в этом запутались. Орбан привез в Киев, и это так и было воспринято вообще это российское предложение. Владимир Владимирович э, в Астане отвечал на вопрос про наше прекращение огня. И объяснил, почему мы этого делать не будем. А Орбан привез предложение, чтобы украинцы прекратили огонь. Так это предложение Путина: они прекращают огонь, в уходе с наших территорий начинаются переговоры. Тут же важно, кто. Вот и сейчас вот Орбан приедет в Москву и скажет, Владимир Владимирович, а вы как? Ой, я знаю, зачем Орбан ездил в Киев. Ну, Закарпатье обсуждать, mm -mm. правильно? Права этнических mm -mm. венгров нет? Mm -mm. Ну, расскажите. Это был его билет в Москву. Сказал условия, назвал эти условия, на которых конфликт может быть регулирован в течение там, считанных часов. Шар на стороне бывших партнеров. Пусть думают, пусть чешут себе там разные места. Не захотят, мы свои задачи выполним. А у них... Время на раздуме осталось не так много, как и способности размышлять. Но Зеленский говорит, что он не примет условия России, что Зеленский они будут до, до конца. фигура нелегитимная, его полномочия истекли, и чтобы он там не квакал, слушать его никто не будет. Вот, я вообще, конечно, ну вот так, если подумать, да, что делает и сколько делает президент Российской Федерации? Вот э, смотрите, да, выборы, инаугурация в мае месяце. Сколько проделано на международных самых разных треках, не, не говоря уже о внутренних наших вопросах, да и военных вопросах, э, на, э, на международных направлениях. И что впереди? Ну вот 8 числа приезжает премьер-министр. Индии. Важнейшие переговоры. Да? При том, что мы должны помнить, что с Индией ну, как бы в этом смысле по-особому перспективно разговаривать, потому что Индия, а история имеет значение, Индия это действительно страна, принадлежащая и создававшая движение неприсоединения в 20 веке. И реально ну, его осуществлявшая. Так что здесь э, исторический опыт и бэкграунд очень большой двухдневные переговоры. Потом прозвучало, что запланирована поездка в Монголию, поездка в Турцию. Смотрите, это все половина гигантского континента, э, ну, которая должна стать основой структурной всей этой новой системы континентальной безопасности. Совершенно четко демонстрируется что Россия... Э хочет это двигать своими руками, своими предложениями, работой с партнерами, разъяснением цели, предложением вариантов, как двигаться по этому пути, выслушивание встречных мнений. Вот на фоне того, что сейчас ведет президент России на, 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 на вот, азиатское, ну, правильно, да, есть тебе и Белоруссия, кроме нас, да, на евразийском континенте, на половине евразийского континента, вот пресловутая челночная дипломатия, дипломатия отдыхает здесь совершенно. Вот. И по интенсивности, и по целеполаганию, и я уверен, по результату так и будет. Тихо, За твердженням російської влади, винного злочинця Путіна, їхньої пропаганди на Росії так гарно жити. То чому російські соціальні мережі, все те, що самі росіяни викладають, і розповідають про себе, свої міста, свої обставини, з цим не збігаються? Як копнеш вглиб всередину того, що в них відбувається, погортаєш їхню стрічку новин, відкриєш Тікток і інші соціальні мережі. То здається, що існує дві Росії: та, яку показують по телебаченню, і та, яка висвітлюється у соціальних мережах. І ця Росія наша улюблена. Оце тут спомніє больше них ніхнички. кучу, куча ну, прости брат вот так вот все в сравнении да Наблюдаются такие трудности, что арендодатели грузины узнают, что я из России, они говорят, что как бы нет, русских мы видеть не хотим. И причем... Много случаев таких было? У меня порядка 10 я насчитал. Один И раз, да, один раз сказали, что с домашними питомцами нельзя, а я говорю, у меня нет домашних питомцев. Они говорят, вы не поняли. надо быть к тому, что некоторые прохожие будут приставать с вопросами, ты из России или из Украины. Ко мне женщина одна подошла, назвала предателем крови. Пил надписи, типа, там, русские, езжай сюда домой или еще что-то такое, вам тут не рады. Много моих друзей, начиная от харасмента, заканчивая, не знаю, драками, кажется они просто из-за того, что они русские, или это как на какой-то почве было? Это были довольно длинные истории, но там всегда приплетался контекст «Russians go home». И, конечно, столкнулись с тем, что если ты из Беларуси, если ты из России, то квартиру тебе не сдадут. На но... процентах случаев тебе действительно отказывают с твоим «Russian passport». Так что, да, были проблемы с поиском жилья, работая здесь не искала. Как? Грузины тоже должны иметь визовые отношения с Россией. что-то прилетело и что-то горит и даже вторая детонация идет Итак, товарищи, въезжаем в село Безымина. Сейчас я вам покажу, что творится в нашем селе. Вот табличка на выезде без именно. Поехали дальше. Одни собаки. Сейчас я вам буду показывать, что творится у нас в селе. Как нас защищают. Вот мы въезжаем. Смотрите там. Смотрите, что творится Смотрите, вот одни собаки бегают Пустыня, пустыня Пустыня, выжженное село Хатынь отдыхает Ребята, Хатынь отдыхает Каждый день жгут по 6 домов С нашей стороны реакции никакой Вот так вот мы довоевались воевались мы, людей выжили Села, остались единицы Вот, печка одна осталась Вот, смотрите, смотрите как Как в Вот, люди жили Одни собаки По улице не проедешь Люди отпускали собак Чтоб с голоду не сдохли Вот они нападают сейчас на людей Там Власти в селе Власти в селе нет мародеры ездят. Милиция к нам не приезжает. Делай, что хочу. Это наша власть. Вот так вот, смотрите, что. Вот творится. Вот я еду по улице. Улицы нет. Все. Все горит синим пламенем. Люди как может, могут тушат. это все бесполезно О, вот смотрите смотрите что, что с нами делают вот смотрите все демонстрирую света нет газ дали трансформатор разбит света нет вот смотрите что, что сегодня Сегодня сколько домов спалили, палят безнаказанно. Просто тупо летят. Сегодня больше 20 дронов было. Бьют, как будто у себя дома. Смотрите, что творится. Вот, смотрите. Вот еще дом горит. Свежий. Вот, осталось окна еще целые. А вот сгорел полностью. Раш. Вот такие вот дела, товарищи. Вот, сейчас я вам покажу, как пылает следующий дом. Вот, смотрите, что творится. Вот, разрушенный стоит. Фронтон ударил. Люди еще здесь есть. Посмотрите. Смотрите, вот сидит человек. Остался без дома, без жилья. Вот, горит. Горит дом. Жили люди. Все. Вот, разбили тоже люди жили. Этот вот пропустили. Ну, завтра его спалят. Не, в угол он дарили, дарили. Вот дрон лежит, который врезал. Вот такие вот дела у нас. Вот тоже крыши нет. Вот дом сгорел. Смотрите, какой же был дом. Все, остались одни стены. Вот так вот мы и живем. Захищають нас, наші захитники. О, о, як ну от пока, ребята. На цьому друзі будемо ставити крапку. Ви тим часом не забувайте коментувати, почути і побачене. Ваша точка зору ваші жарти. Всі ваші коментарі для нас надзвичайно важливі. Не забувайте лишати нам вподобайку і, звісно, підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.